Привет! Сегодня я с вами буду распечатывать очередную посылочку с Виолити. Моя ставка была победной. Сделала всего лишь одну ставочку и победила. Опять-таки это будут духи, винтажные духи от Зинтерс. Свежий ветер и Ариэль. Волнует всего лишь один вопрос. Как сохранилось мое содержимое в посылке? Не пролилось ли? Как продавец это все упаковал? И все, в принципе... Меня больше ничего не волнует. Посылочка дошла опять-таки в кратчайшие сроки. Всего лишь пару дней. И я этим довольна. Значит, распечатываю. Обратите внимание, все в пленочке пупырчатой. Я довольна. Продавец очень сильно постарался. Все духи мои защищены от повреждений. Спасибо огромное продавцу. Очень довольна, очень. Упаковкой очень довольна. Опять-таки потребуются некоторые усилия для распечатки, но это меня абсолютно не смущает. Для меня важная сохранность самих духов. Духи должны быть просто потрясающие, винтажные, времен СССР. Как я уже сказала, от Зинтерс, Ариэль и свежий ветер. Бомба. Просто бомба. Я вижу, что по пленке ничего не протекло. Запакованы духи очень хорошо. И крышки герметичны. Как видите, флаконы соответствуют фотографиям. Абсолютно новые, никто ими не пользовался. Проверим саму упаковку от духов. Милые дамы помнят, как они пахнут. Поэтому я уверена, что это фаворит. Среди парфюмерии. Вообще просто даже как будто бы сегодня из производства. Да, видно, класс. Это свежий ветер и вот Ариэль. Ариэль. Так. Сама упаковка от духов как новая. Просто бомба. Остается понюхать. Просто улет. Девочки, это просто улет. Запах сохранился такой, как и раньше. О, просто мои чувства не описать. Советую. Пользуйтесь Виолити. Действительно подлинный, оригинал. Очень приятный запах. Я в восторге. Спасибо большое за просмотр. Всем пока!